10-4, attempting pit. Attempting pit, taking a 5-5. Добрый день, друзья! Сегодня на ваши экраны возвращается погоня. Спасибо за ваши отклики с мнениями об этой рубрике и идеями по ее развитию. Как и всегда, по возможности берем их на вооружение, отобрав для сегодняшнего выпуска три наиболее необычные истории о преследованиях на дороге. И первой точкой, куда мы отправляемся, становится Большой Лос-Анджелес, Калифорния, где примерно в 8 часов вечера 22 июня 2023 помощники шерифа округа Риверсайд обнаружили предположительно угнанный Jaguar F-Type. Начавшаяся погоня отправилась из Хэммета на север, через Бамонт выбравшись на 10-й интерстейт и продолжив по нему движение в западном направлении в сторону Лос-Анджелеса. В погоне ведущую роль в преследовании занял дорожный патруль Калифорнии. Из-за крайне высокой скорости Ягуара в определенные моменты, достигавшей 225 км в час, и безрассудного поведения его водителя, ведомство отозвало любые наземные силы, участвовавшие в погоне, оставляя лишь вертолет для наблюдения за перемещением купе. Кроме него, за происходящим следят съемочные группы местных телекомпаний, начавших присоединяться к преследованию еще над Бойл Хайтс, спустя примерно 15 минут после первого сообщения о погоне. Yeah, he's at 6 o'clock. Make the turn. Oh, he's got cross traffic there. Coming at us. Here he is coming back at us at 3 o'clock, Anton. On surface street, south of the 101 freeway. Southbound Fig through downtown LA, and now it sounds like CHP may be pulling off here. That's southbound Figueroa, yep. Southbound Fig, nobody behind him. A right turn, westbound third. Getting onto the 110. This is going to put him on the southbound side of the 110. Southbound 110 freeway in the heart of downtown LA, continuing now onto that entrance ramp. Southbound 110 freeway, CHP trying to figure out where they lost him here. They pulled back momentarily. We're going to stick with it, continuing southbound 110 freeway through downtown LA. Next interchange is going to be the 10 freeway, doing about 90 miles per hour, flying. This guy is flying past everybody, now upwards of 100, pushing 100 miles per hour. Southbound 110 freeway, coming up on the 10 in just about 10 seconds. Here we go. Southbound 110, passing Florence, vehicle all the way over to the side of the road, stolen vehicle, and also the want is for assault with a deadly weapon on a peace officer that from yesterday out of the Inland Empire. This is where the pursuit started. We're hearing that it may have even been out of either Hemet or Beaumont. We're trying to confirm all that information. Exiting the freeway here, you can slow it down. This is exiting at Manchester. It might go left, let's see. Oh, look at that move. Whoa. Nowhere to go, hard on the brakes. He's gonna squeeze through those cars and hang a left against traffic, trying to push his way through. Might go back on the freeway. Nope, he goes eastbound on Manchester, under the freeway. And not coming out. Not seeing him come out. Might be bailing out underneath the freeway. Up there.
Yeah, but I think they bailed out. It looks like they may have bailed out under the freeway, left the car rolling. Now it's in lanes. It came up against a truck or a van, I should say, and now it's just rolling there. I believe the suspects bailed out underneath the freeway and might be on foot. And the bad thing is there's no ground units that can get to the scene. Look at the car just rolling here. If they didn't bail, they've run out of gas and have not bailed out yet, but I believe they bailed out, let the car roll down the street. That car is just going to hit somebody if no one's in it. Let's stay right here. Don't go south, any further south, Anton. You copy? What? Here comes California Highway Patrol. Look at this. The car is rolling right into traffic. The car appears to be in idle, just rolling through the intersection. Here comes CHP. What are we going to see here? A pit? I mean, God only knows. This is a new one on me, guys. Try and open it up. Is it okay? It's open, and here it comes to an end. Into a pole. Ah, shucks, he says. Черный Ягуар добирается до города Ангел, где прохватом по улицам меняет 10-е федеральное шоссе на 110-е, теперь направляясь по нему в Южный Лос-Анджелес. На развязке, примерно в 5 милях от пересечения двух магистралей, купе съезжает со скоростной дороги на Манчестер-Авеню, сразу же поворачивая под эстакаду. Проходит 13 секунд, прежде чем автомобиль выкатывается с обратной ее стороны, изрядно потеряв скорости. Постепенно смещаясь к правой обочине, пустой спорткар не только самостоятельно покидает дорожный узел, связывающий городскую улицу с магистралью, но и доезжает до довольно широкого перекрестка Уэст-Манчестер и Саут-Бродвей. Уже на его юго-восточном углу летучий голландец упирается в светофор и оказывается окружен крузерами CHP и LAPD. Теперь в его салоне нет не только водителя, но и пассажира. К счастью, даже беспилотный этап этой погони завершился без пострадавших. Согласно имеющейся информации, предполагаемый угонщик купе также подозревался в нападении со смертельным оружием на сотрудника полиции, совершенным ранее в тот же день. Пока остается неизвестным, подразумевался ли под этим оружием брошенный в Южном Лос-Анджелесе автомобиль, как и не назван по имени сам разыскиваемый. На момент подготовки этого выпуска ни одно из участвовавших в преследовании правоохранительных агентств не сообщило об аресте водителя или пассажира авто. Далее нас ждет еще один случай взаимодействия между полицией штата и окружным офисом шерифа. Но в этот раз отправляемся в окрестности города Ла-Хунта, Колорадо. Это административный центр и крупнейший населенный пункт округа Отеро, насчитывающий почти 40% от всего его населения, 7 тысяч горожан. Незадолго до 11 утра 20 июня 2023 офицеры патруля штата Колорадо выступают в качестве подкрепления помощникам шерифа округа Отеро, преследующим на восток по 50-му шоссе Субару темного цвета. Причиной начала погони стал звонок одного из участников дорожного движения, сообщившего о выстрелах на магистрали, а также опасном маневрирующем кроссовере, водитель которого уже повредил несколько других автомобилей. По свидетельствам начавшего преследования помощника шерифа, управлявший транспортным средством мужчина целенаправленно совершал столкновение и даже намеревался направить Субару на встречную полосу, но, к счастью, по какой-то причине этого не сделал. Down.
79, slowed down, speeds of 28. Pit maneuver, hold track. TVI successful. Get your hands up! Hands up! Don't move! Don't move! Don't move! Don't move! You got him? Hands up the car! Hands up! Got me? Out of the vehicle! Out of the vehicle! Out of the vehicle! On the ground! Go on! I got you! I got you! I got you! Dude, get out on the ground! What the fuck? Сотрудникам полиции штата удается провести результативный пит-маневр, остановив Субару сразу после перекрестка с Барц-авеню. Водителя кроссовера 31-летнего Энтони Альфонсо Санчеса III берут под арест и помещают на заднее сиденье крузера. В Субару находят и изымают полуавтоматический пистолет со снаряженным магазином и патронов в патроннике. Окно в перегородке между двумя частями салона крузера открыто после едва закончившейся перевозки другого арестованного. Мужчина, своим поведением демонстрирующий вероятное измененное состояние сознания, остается в патрульном автомобиле. Били один без контроля со стороны правоохранителей. Put your feet in. Примерно полутора минут, которые сотрудники полиции тратят на обсуждение произошедшего, Санчесу хватает на то, чтобы продеть руки под себя, а затем нырнуть небольшое окошко перегородки. Оказавшись за рулем, он приводит крузер в движение, устремляясь дальше на восток по 50-му шоссе. Участники первой погони вынуждены вступать во вторую, теперь уже за служебным автомобилем своего коллеги, опасно разгоняющимся еще в городской черте Лахунты. Lights are activated.
that took the vehicle. C-14, which direction is that? We are eastbound 50 from La Junta. I do not have eyes on him. There's three PD officers in front of me. I have two Charlie 3 on board. One has one on O'Terra. Copy 1123. Where is he at? Copy direct 1123. He's going to get wrecked. Got about a half a tank. Well, I got a half a tank of gas. Go ahead and have radio. Disable the radio, please. Disable the radio. It's R723. Copy 1123. Where's it at? Well, we'll try to attach it to C14 call, please. I'll be able to see it back. I think they're going to let you go because they don't have any other speed. That thing will run. Car calling, Находящийся за рулем угонщик пока еще слышит передаваемые по рации сообщения, распоряжение капитана готовить шипы, а также информацию от потерпевшего офицера о том, что топливный бак крузера заполнен наполовину. Лишь спустя несколько минут после начала преследования капитан просит отключить рацию в автомобиле с бортовым номером 723 от общего канала. Остающийся в наручниках арестованный не только сохраняет способность управлять доджем, временами разгоняя его до 200 км в час, но также переключает режим работы спецсигналов и открывать окно водительской двери. Marked Charger. He's driving down the middle of the lane. Get stop sticks out. As many sets as you can get. Coming at you, Jay. First car. Eastbound on the westbound lane. Eastbound on the westbound lane. 393. Coming up on stop sticks. He missed him. Continuing eastbound. Please get a set of stop sticks on this guy. Right here. All right, right here, Jay.
If we got any more fire extinguishers, let's get them over here until we get fire. Have you any bottles of water or anything that anybody's got in vehicles? There's some in here. On this other side, though. Dump it in there. Whatever you can get in the queue. Fire or steel. Vehicles down there, even. He's alive. Hey. Hey. 20-минутная погоня на восток по магистралям уводит ее участников в соседний округ Бенд, где угнанный крузер дважды успешно объезжает примененные для его остановки шипы. Ситуация меняется, когда дождь езжает на мост через ручей Ливердич в полутора милях к востоку от местечка Хасти. Движение через сооружение закрыто, поскольку вставшие за ограждением сотрудники патруля штата готовятся потянуть на себя полосу шипов. Санчес пытается объехать выползающее на проезжую часть спецсредства, но повреждает колесо крузера. Потеряв контроль над управлением авто, угонщик вылетает через встречную полосу, стоящую на северной обочине сцепку автопоезда, повреждая задние оси тягача и сбрасывая в кювет груженную полуприцеп-платформу. Додж, от которого остается преимущественно задняя часть, пересекает дорогу в обратном направлении и замирает на обочине напротив. Подбежавшие к месту столкновения сотрудники полиции убеждаются, что водитель грузовика не пострадал, а управлявший доджем угонщик не только жив, но и в сознании. Опасаясь, что остатки служебного авто могут загореться, правоохранители извлекают тяжело раненого Санчеса из крузера и передают прибывшей бригаде скорой, которая доставляет его в местный госпиталь. Немногим позже медицинское учреждение сообщило о смерти поступившего пациента от полученных столкновений и травм. Общее расследование инцидента возглавило бюро расследований штата Колорадо. В свою очередь патруль штата проводит внутриведомственную проверку действий своих сотрудников. Автомобили ведомства оборудованы противоугонной системой. Теперь специалистам предстоит определить, была ли она исправна и работала ли в момент завладения доджем. Лишившийся крузера офицер был направлен в административный отпуск, но вскоре ему разрешили вернуться на службу. Вопрос о наложении дисциплинарного взыскания будет решаться в зависимости от результатов проверки. Также патруль штата Колорадо проверяет полноту соблюдения ведомственных процедур офицерам, применявшим шипы в непосредственной близости от остановленных участников дорожного движения. Напоследок отправляемся в штат Миннесота, а именно расположенный севернее Миннеаполиса округ Миллакс. В отличие от большого города по соседству, тут уже немноголюдно. В округе проживает примерно 22,5 тысячи человек, из которых 3 – жители административного центра Миллака, а еще 5 – населяют здешний крупнейший городок Принстон. Но при кажущейся провинциальности этих мест, офис шерифа округа Миллакс принимает участие в деятельности специальной межведомственной группы западно-центральной Миннесоты по противодействию незаконному обороту наркотических веществ. В рамках проводимого в апреле 2022 года расследования эта структура разыскивала 59-летнего Чарльза Бэнкса. Информация о мужчине и его автомобиле была передана всем действующим в регионе правоохранительным агентствам. Около 15 часов 28 апреля 2022 офицер патруля штата Миннесота обнаруживает разыскиваемый синий «Шевроле» к западу от городка Уокон, производя трафик-стоп у пересечения 27-го шоссе Тил-Роуд. Помимо водителя в салоне находится еще 3 мужчин. По имеющимся у них характерным признакам, сотрудник полиции определяет, что находящиеся в седане могли употреблять и с определенной вероятностью перевозить наркотические вещества. Находившийся за рулем Бэнкс идет на сотрудничество и покидает салон авто, направляясь к крузеру полицейского. How long have you known Floyd? Not very long. He's actually a friend of Mike's. You haven't known him for very long, but what's not very long? Matter of hours, I would say. Any drug use with him or anything? No? Are you sure? I'm positive. Not with me, anyway. He's just got a really dry mouth and seems having difficulty in responding there. Some red I think his medication has a lot to do with that, really. Oh, yeah? Yeah. Get him out of the house. He doesn't get out much. He's older, obviously. And how do you know that? I thought you only met him a few hours ago. I did only meet him a few hours ago. We left at 7 o'clock this morning, sir. Oh. You seem to know him pretty well for... having only met him for a few hours. I'm sorry that I happen to get comfortable with people. It's just the way I am, sir. Побеседовав с водителем, офицер полиции штата направляется к двери переднего пассажира. К этому моменту на место остановки седана прибывает помощник шерифа округа Миллакс. Сидевший справа от водителя, 51-летний Майкл Джонсон отказывается покидать салон и начинает оказывать активное физическое сопротивление, отвлекая тем самым на себя обоих правоохранителей. Воспользовавшись моментом, Бэнкс возвращается за руль и приводит автомобиль в движение. I can't pursue.
34 Brainerd. Camera recording started. Meeting life, southbound 70th Avenue. Cleared. Driver's door. Bound by an early seat. That's correct. Are you going to be presenting it? Yep, 10-4. Attempting pit. Successful pit. 6772 Highway 27. Mille Lacs just pit the car. It stopped in the highway. They're continuing, going west on 27. We have assault on officer and refuse to get out of the vehicle. Boy Edward Union, 226. Поскольку процедуры патруля штата Миннесота не предполагают преследования тех, чья личность была установлена, погоню начинает исключительно сотрудник окружного ведомства, на помощь которому направляются коллеги из других местных агентств. Успешный пит-маневр не останавливает беглеца, и Бэнкс продолжает движение на запад по 27-му шоссе. Minor damage. Northbound Добравшись до перекрестка со 169-м шоссе, седан поворачивает на север, задевая готовящийся также совершить правый поворот Chevrolet Tahoe. Сразу после моста через Рам-Ривер полицейский готовит к применению шипы, но беглец в последний момент направляет свой автомобиль левее и объезжает их без последствий. В Гаррисоне подозреваемый съезжает на 18-е шоссе по встречной полосе, увеличивая отрыв от потерявших на перекрестке время преследователей и в результате успешно скрываясь. В какой-то момент погони из салона Chevrolet был выброшен сверток, который помощники шерифа округа Mille Lacs передали на экспертизу, предполагая, что внутри находился метамфетамин. Казалось бы, успешно бежавшего от правоохранителя Бэнкса подвел собственный автомобиль, оборудованный противоугонной системой GPS-маяком. По его сигналу участники региональной межведомственной группы отслеживали передвижение седана, дожидаясь момента, когда «Шевроле» окажется в максимально безлюдном месте. Give me your hands! He's got a gun! He's got a gun! Drive side! Get
Выбор падает на грунтовую дорогу вблизи Боуса, округ Морриса, где «Шевроле» теперь уже с тремя мужчинами в салоне оказывается около 18 часов. Небольшой седан довольно быстро оказывается заблокирован служебными автоправоохранителями. Здесь Бэнкс принимает последнее в своей жизни решение, достает пистолет и направляет его на одного из полицейских. Двое участников задержания открывают огонь, производя 3,6 выстрелов, в результате ликвидируя Бэнкса и ранив в плечо сидевшего справа от водителя Джонсона. Водитель был признан скончавшимся на месте инцидента, а раненый пассажир доставлен в местный госпиталь, где медики оказали ему необходимую помощь. После выписки Джонсон был заключен под стражу в тюрьму округа Миллакс по предъявленным обвинениям в хранении наркотических веществ, нападении 4-й степени тяжести, а также оказание сопротивления сотруднику полиции. Второму пассажиру, 32-летнему Брайану Гуиди, было аналогично инкриминировано хранение наркотических веществ. Дейл Хаббер, ставший помощником шерифа округа Уоттлтейл за 10 лет до показанных событий, и офицер полиции штата Меган Бозер, прослужившая в ведомстве 4 года, были направлены в стандартный административный отпуск на время расследования. В феврале 2023-го применение ими служебного оружия было признано законным. Друзья, вот и настал тот момент, когда стрелка спидометра ползет против часовой к нулю. Спасибо за то, что сегодня были с нами, а многие из вас возвращаются на Прополис вновь и вновь. В комментариях уже довольно много знакомых имен, и это очень приятно. Мы всегда открыты для ваших мнений, как об увиденном, так и о подаче информации на канале. Не только принимаем во внимание критику, но и с любопытством отыскиваем комментарии о пока не рассмотренных на канале происшествия. Впереди еще много интересного, и часть из этого точно появится на Прополис. До встречи в следующем воскресенье, как всегда, в 10 утра по московскому времени. Ну а на сегодня все. Всем удачи!